Я припарковался на той самой улице, где из-за угла внезапно выскочили Полли с Сэмом. Так вообще бывает. Мне казалось, что здесь не обошлось без высших сил. Что-то с боссом случилось? Мне просто повезло. Так вот, значит, как обычный водила вмиг превращается в мафиози, да? Все же тебе повезло. В смысле, еще вчера ты был честным работягой. Пахал, как вол, а все относились к тебе, как к иммигранту, как куча дерьма. Компенсация за твои услуги и ремонт машины. Теперь мы в расчете. Дон Сальери весьма тебе признателен за все. Если что-то понадобится, деньги в долг, хорошая работа, только попроси. Винни — это Томми Анджело. У нас с ним есть работенка. Не, нам только уделать пару-тройку тачек. Вытащи свою голову из жопы! Извини, Ральфи, я же просто пошутил. Фрэнк сказал, у тебя проблемы? Это такси твоя работа? Я чувствую перед тобой ответственность. Я дам тебе небольшую сумму. Как раз хватит на починку машины. Тогда в чем же дело? Том, можно тебя? У нас серьезная проблема. Нет, с ним все в порядке. Майки Дан наш гонщик. Прошлой ночью парни Морелло крепко его отделали. Сломали руку, челюсть. Бедняга в больнице. Да, не повезло Майки. В общем, ты займешь его место. Выпьем, мальчики. Вот это была гонка, да? Вот так. Поздравляю тебя, герой. Но я ставила на другого, так что выпеку с тебя. Теперь хоть на обложку. А как надоест праздновать, поищи своего дружка Полли. Кто-то еще мог проезжать здесь на редкой иномарке, Джоуи? То есть это я виноват? Ремонт обойдется недешево. Охренел, Полли? Нельзя так пугать людей. У нас тут теперь уже двое коллег. Конечно, Полли, да.